Друзья, мы пришли покупать эту суперскую клаву. Какая у нее фирма? Корсайр, и что-то там еще много всяких слов. В том магазине, где-то он там сзади сейчас находится. Юмарт, там мы заказывали эту клавиатуру, стоит 15 тысяч рублей. Сейчас мы идем ее забирать. Да. Ну Погнали. давай, пошли. Идем забирать. Ну давай ты иди, я тебя сниму, как ты пошел, вот он идет. Пошел. Ну сейчас маленькая отставочка и покажем уже, как мы выходим отсюда. Давай. Вот она, мы ее купили. И сейчас дома приедем, будем ее вскрывать, тестировать. Покажи, вот она как выглядит. Вот, ребята, да. Сейчас до дома что-нибудь разложимся как-нибудь и будем его конкретно уже со всех сторон смотреть. Конечно. И с вами делиться этой клавой. Как она и что, и как, и где, и почему. Погнали? Пошли. Друзья, мы пришли домой и готовы вам показать эту суперскую клаву. Ну вот как выглядит коробочка. Вот таких вот размеров. Слушай, сколько она весит, ты говорил? А сама клавиатура весит вроде 1 килограмм 300 с чем-то грамм. Короче, ребята, какой-то кирпич у нас в руках, но он стоит 15 тысяч рублей. Ну, Никита, давай ты сейчас будешь делать вскрытие, я тебя буду снимать, как обычно, да. И расскажешь, что там и куда. Ну, вот это вся подсветка, вы посмотрите, какими цветами радуги она там будет переливаться. В общем, наверное, все можно будет как-то настраивать. Конечно, можно все будет. Ну что, пошли вскрывать. Погнали. Вот она, эта клавиатура. Corsair Strafe RGB Cherry MX Silent. Вот, я стал ее полное название, но сейчас я перехожу вскрыть ее. Скрыть ее, ребята, давай. Внизу Ну, открываешь. мы вообще в магазине ж видели, как она выглядит? Ну да. Ну давайте еще раз посмотрим. Вот она. Ну для начала мы не будем далеко идти, здесь есть инструкция. Мы ее не Да знаем. убирай ее, Ладно, кому не она будем нужна, читать, эта да. инструкция. Дальше не смотри туда. Есть вот такая штука, ну уже все, наверное, все понимают, что это клавиатуре присоединяется, это в общем так для рук, короче. Для рук, да, Для подставочка, чтобы легко. Дальше это пока что мы вам не покажем, но это специальные, клавиши для клавиатуры. Ничего И себе. вот, вот то самое, вот провод, который уже присоединен, и вот сама клавиатура. Два USB, смотри. Да, там два USB порта. Чтобы Ну, это сколько же ест эта клавиатура, если надо два USB порта. Да, вот. Вот она. эта клавиатура, она механическая. Здесь посмотри, какой здесь пробел, он специально такой как бы шершавый, Да. чтобы всегда понимать, где пробел. Она так круто делается. Кстати, там Да. вот эти кнопочки с вот этой штукой, короче, которая называется MX Cherry, MX Silent. Это, короче, самые тихие вот эти переключатели кнопочек. Что еще сказать? То, что... Ну подожди, это ж клава механическая, да, она по идее Да, должна это быть клава. шумная, а у нас модель тихая, как бы, да? Но она, конечно, не прям бесшумная, но она тише на 30%, чем другие механические клавиатуры. Ну потому что я занимаюсь за компом, и мне не надо, чтобы шумело прям Да, так. о. Ты Можно будешь пленочку отдирать? убрать. Отдирать, да, мы на Так, это... Corsair. О, да. Класс. Так, что еще? То, что она прицелится на двумя USB, но здесь в самой клавиатуре есть USB выход. А ну покажи. Вот он. И можно посчитать то, что только один USB надо будет использовать. Ну все. Но один USB, наверное, для функциональности, а второй для подсветки, да? Ну да. Вот, кстати, сейчас. А ну-ка попробуй. Получится у тебя подсоединить? А ну-ка, как классно смотрится. Все. Кстати, она убирается очень просто тянете, она отсоединяется. Ну характеристики какие там, расскажи хоть Характеристики. чуть-чуть. Ну, здесь есть 16 миллионов 700 тысяч цветов для подсветки этой клавиатуры. Там надо скачивать специальную программку, чтобы всю эту подсветку полностью настраивать. Сейчас мы пойдем к нашему компьютеру и все это будем делать. Также все вот эти кнопочки, естественно, отсоединяются, потому что это механическая клавиатура. Ну вот расскажи про эти кнопки. Да, что вот это эти кнопки, мы их еще присоединим, это специальные кнопки для игр. То есть, вот вы их присоедините, здесь специальная клавиша это V, S, D и какая-то там еще, короче, кнопочка. И они так специально направлены, то, что ваша рука будет удобно лежать, и вашим пальцем будет удобно нажимать в различных Ну, играх. Никита, я не знаю, будем ли мы присоединять, честно говоря. Ну, я думаю, эта клавиатура нам и для игр, и просто для работы, так что можно будет специально для игр присоединять эти штуки. Ну ладно, может Всё? быть. Все что ли? Ну, да. Может еще что расскажешь про нее? Еще могу сказать то, что там, короче, чтобы все эти клавиши были крепкие и они не ломались, там позолоченные вот эти штучки. Позолоченные Да, штучки. и они будут не ломаться. Также, Да. здесь, ну это потом все. Ну все, я даже не знаю, что еще рассказать про эту клавиатуру. А столько кнопок тут, ты знаешь? Кнопок 104 кнопки всего. О, Но здесь нету каких-то специальных дополнительных кнопок вроде.
Но там Да. переключается так, что можно, наверное, как-то использовать будет верхний, например. Ты нажимаешь куда-то, и теперь, например, вот эта кнопка просто, она это F12, а если ты нажимаешь на какую-то кнопочку, то это будет поменять оружие в CSGO с АВП на АК-47. Да, там забиндить можно, да? Ну все, пошли к нашему компьютеру, чтобы все это тестировать. Погнали. Мы завершили свое тестирование без видео и готовы вам все показать про эту клавиатуру. Ну, для начала я скажу, то, что вот эти клавиши мы уже 3 вставили. Сейчас я покажу, как все это делается. И я руку так положу. Как, Закрыл, все не видно. ну, Во. как ходить в Counter-Strike-то, а? Так она, опа, Ава. убирается. Здесь такая красненькая штучка. Смотри, что там внизу, да? Да. Смотрите. Опа, вот как выглядит. Подноготная клавиатуры. Дальше туда просто вставляется. Да не видно Ну. ничего. Во. Во. И все. Теперь, ну да, действительно намного круто так рука лежит. Вот эти все клавиши специально вот так поднастроены для руки. Они по-разному, да, у них Да. выглядят. Ну вот еще сейчас покажу. Бери руку, бери. Вот тут есть еще клавиши. Надеюсь, видно. Ну, то есть каждая клавиша как-то по-разному выглядит, да? Но единственный минус этих штуки, то что они не подсвечиваются. То есть если все... Хотя, они тоже подсвечиваются. Просто вот так Класс, подсветки не видно. класс. Вот еще клавиши, кстати. Где? Вот они. вот всякие Это разные, да. специально для вот этих FPS игр, которые надо бегать, а это еще есть, например, для Dota 2, для Лиги Легенд. Ну что покажи, как она мигает, эта клава. Ребята, Да. это просто Ну, жесть. ради этого и пришли. Можно играться. Вот, мы уже Программка, все да, собрались делать, да, специальная? специальная программка от компании Corsair Gaming. И вот, например, Подожди. Вот тут есть много всяких штучек. Ага. Вот, например, спиральная радуга. Вот, видите, вот здесь так мигает, и клавиатура повторяет. Да, и Точно. клавиатура все повторяет. Вот, например, Вау. есть Что там сейчас? смена цвета. Просто она будет так мигать, потом бах и меняться. Еще мне очень понравилось то, что вот есть подсветка печати, то есть вот ты А? пишешь, и она подсвечивается. Где? Ну вот, например, ну она, короче, меняет свой цвет. Тут сейчас этого не видно, потому что здесь... Ладно, сейчас я сделаю. Давай, делай правильно. Ты Вот, чё? теперь если ты пишешь, то все эти клавиши подсвечиваются, которые которую ты пишешь. нажал, она и Да, подсвечивается. она и подсвечивается, там пробел. Класс. Вот. Еще Класс. есть подсветка печати пульсации, то есть ты так нажимаешь, и она прям по Баба. всей клавиатуре Да, так разносится. Крутяк, в общем. Ну и также здесь можно каждую клавишу, как ты хочешь, так ты настроишь. Вот, например, я хочу, чтобы ESC был красным. Бах, и он красный. Еск, вот, да. Например, чтобы там Enter был, ну не знаю, зеленым. Enter зеленым, а он бах и зеленый. Да, В общем, да. какая у вас фантазия, так вы все и сделаете. Ну, мне, например, нравится, чтобы все не мигало, чтобы было просто один красивый цвет. Или просто несколько цветов, но главное, чтобы не мигало. Красный, Например, красный, да. красный вообще. Круто выглядит. Также здесь можно устанавливать всякие макросы. Макросы. Ну, короче, неважно. Короче, много функций, но которые мы, наверное, не будем использовать, потому что нам это не надо. Нет, ну Мы не просто в этом нужно разобраться. Да, что во-первых, в это этом надо вообще такое. разобраться, да. Да. Здесь есть вот эта, кстати, подсветка, яркость подсветки, то есть можно вообще убрать. А ну, можно сделать, понажимай. О, класс. А вот это что такое? 1, 2. Вот, Где? вот. А, ну это вот то, что теперь вот эти клавиши будут работать. Вот то, Нет, что выше, вот. ну вот эти вот три, да? Ну, что это Ну такое? это то, что, ну как на всех обычных клавиатурах, то, что вот, например, есть клавиша выключения вот этих вот цифр, и вот теперь... А ну-ка нажми. Сейчас я О, выключу. смотри, побежала голубая какая-то. Да, и теперь зеленая. Класс. Вот это, ну это... Ну ты знаешь, я большие почему-то так и клавиши. не понял, что это такое. Еще раз расскажи. Вот когда ты нажимаешь, когда эта штука не горит, Ага. то вот эти все клавиши, цифры не работают. Ну, А, ты а это отключаешь. включается. А? Это большие буквы. не Слушай, а маленькие. как забиндить? Ты разобрался? Забиндить. Ну, на какие-то клавиши отдельные, ну, чтобы F1, я, например, нажал, и там смена оружия была. Ты разбирался Я в так этом? предполагаю, то, что здесь есть много всяких этих, например, Настроек. вот действия, макрос, создать, и тут ты выбираешь, например, не знаю, вот нажатие клавиши. Выберите или видите нажатие или комбинации клавиш. Ну, короче, Ну, как-то можно, в общем, как-то да? все это можно сделать, надо здесь долго еще здесь разбираться, мы как-то хотим все это по-быстренькому сделать, но все это можно сделать с этой клавиатурой. Вот. Так, ну ладно, Никита, что ты можешь сказать по поводу того, что у нас здесь на мониторе налеплено? На мониторе у нас написано Данил, Самарский и Карим. Это те люди, которые нас больше всего поддержали в покупке этого монитора. Ну а больше всего нас поддержал в покупке клавиатуры чувак с ником. Кирос! Да, и сейчас мы тебе наклеим вот примерно здесь. Давай, навсегда это останется, навсегда, давай.
Вот надо все это делать аккуратненько. Специально для тебя, Кирус, отдельный респект. Вот. Вау, И теперь класс. всегда, когда мы будем садиться за этот компьютер, мы будем видеть Кируса. Да. И у тех что? двух парней тоже, да? Да, и вот этих мы до сих пор видим. А ты показал, да, нажимаешь на клавишу, она дрррр, и так Да. разгорается. Ну давай еще раз делай эту штуку. У нее прям больше всего. Что Ты это? нажимаешь на клавишу на какую-то и как взрывчик происходит. Сейчас. Давай. Взрывчик. Давай. Взрывчик. Во-во. А можно какой-то другой? Вон. Они все будут по-разному делаться. Во, вообще класс. Вообще. Слушай, ну играться с этой клавиатурой можно. Да. Класс. Ну я еще знаю, что здесь есть кнопочка отключения клавиши Windows. То есть сейчас ты нажимаешь, и Windows работает. Если ты здесь нажмешь, то не будет работать. Это в играх, чтобы случайно не вылетела игра, да? Да? Я думаю, Круто. Ну что еще можно рассказать? Не знаю. Вроде Все? все. Вот, у нас специальная штука, чтобы эти клавиши вынимать. Ну, Вот так она достань выглядит. еще какую-нибудь. Еще какой-нибудь. Да. Вот, Ты например, что-то. Ты другой рукой не видно. Другой рукой. Да, Вот, например, 8. подожди. Вот так ты берешь эту штукенцию, Давай. вставляешь туда до щелчка и вытаскиваешь. Давай. И все. Да, класс. Слушай, расскажи про два USB провода. Да, я как раз это и хотел сказать. Мы думали, что вот эти два USB провода, потому что клавиатура очень мощная, она много Ну, энергии так и ест. есть. Так и есть. Ну. Но мы разобрались, что один USB провод, если в вашем компьютере есть USB 3.0, то вы используете один USB провод. А если у вас нету 3.0, а только 2.0, то вы используете оба USB, чтобы клавиатура смогла работать. Ну да, так как у нас есть 3.0, мы один провод вставили, да, другой где-то там болтается сзади, да? Да. Ну еще мы поставили эту штуку. Это для ладоней, я Да, так понимаю. Она такая мягкая, шершавая. Ну слушай, прикольная. как твои ощущения вообще от клавы? Ну, к этой клаве мне надо будет еще привыкать, потому что здесь между этими клавишами расстояние, а на нашей старой клаве такого не было, но я прям чувствую то, что через несколько дней это будет моей самой любимой клавиатурой в моей жизни. Прям она такая, значит, все нажали. Ну конечно, за 15 тысяч рублей. Ну да. Конечно, вообще классно подсвечу. Ну-ка еще потыкай. Ребята, ну слушайте, огромный вам респект. Спасибо, что поддержали нас в этой клаве. Да. Приходите на наши стримы, очень приятно. Ну давай как-нибудь заканчивай. Ну, я знаю. могу закончить только тем, что я вставлю кнопочку 8 сейчас. Ну давай. Вот. Давай. Опять не видно ничего. Ну 8, ладно. ну я уже вставил, да. Да. Ну все, спасибо вам огромное. Давайте я еще раз покажу, как она выглядит вблизи, смотрите. Приходите на наши следующие стримы, Вау, вообще. и вы не увидите эту клавиатуру в действии, но вы увидите нашу реакцию от этой клавиатуры. Кстати, Да. вот эта фирма Corsair, а наш корпус какой? Фирма Тоже Corsair. да. Они прям рядышком, да. Double Corsair. Да. С нашим системным блоком. Ну все, Все? возможно, на следующих стримах мы еще какие-то наши ощущения расскажем после какого-то количества времени. Ну все, мы заканчиваем. Всем спасибо, всем удачи и всем покеда.